Ми е, приїхали вже, і були в Сумах, і в Харківі були і Львів, і Рівне. І та група поїхала, були і в Одеса, і Луганськ, і Донецьк, і Дніпропетровськ, мабуть. Я навіть не знаю всіх, близько 17 десь міст. Ми почали з Києва і потім дві групи роз'їхались по різних містах, по різних містах. І ще у нас буде, після вас ще Вінниця буде, За яким принципом проходить кастинг, як це технічно робиться? Як технічно робиться? Так. Ну, У нас є двоє журі, Сергій Грачов та Наталя Медведєва. І вони відбирають людей, вони дивляться як і по голосу. Я даже не знаю, что вам сказать. Ну, они в жюри профессиональные, не, не первый год у нас проводят кастинг. И они все знают и выбирают, по, чтобы співав добрый, чтобы двигался человек. Не просто вышел, как бревно и спел, а просто нам нужно... У нас шоу, и нам нужен человек, который будет готов на все, и сменить и имидж свой, и... І і рок, і також і романси, і ліріку какую-то, тобто виключно йде відбір по ну, таких професійних задатках. Тобто немає якоїсь мети кількості відібрати в ні, якогось. Ні, міста. Кількості немає, Мети кількості немає. От Скільки, якщо будуть талановиті люди, всіх візьмемо. Професіонали нам теж не потрібні. Нам потрібні люди, зірки з народу. А якщо в них є щось, якийсь задаток, ми, ми вже... Поведем дальше и поможем им выйти на какие рівень. Самую яркую часть пісні. Сістя прибір зразу. Шмитьниця я дунай, дорога біла в поле пличе, а ти від мене не ховай, своє замріяне обличчя. и потерям. Я не верю, я не верю, я в любовь земную верю. И в бессмертие души я таким тебя узнала, А тебе всю жизнь мечтала. И подругам всем сказала, что ты лучший из мужчин. чего ты переживаешь? Давайте еще маленький кусочек другой песни. Маленький. Посмотрим, умеете вы. Ее? Имеешь право промолчать в ответ. Но помни, что назад дороги Спасибо. нет. Спасибо. Молодые ребята должны петь молодую музыку. У тоби так богато сторин. Я просто не разумею. Я просто хочу спитати тебе. Ти хочеш спитати? Що це у нас за декламація? декламація. що це в нас за стихотворіння? Пить будеш? Чи так же з дірки сходиш вже не знаєш що робити? Співай нам а не кажи щось. Це можна? Чи другу? другу? Ну я не хочу цього. есть длинные нотки, чтобы послушать, насколько ты можешь петь мелодии. Пальцы. На русском есть свет. На русском? свет. Давай. Да. Припев, свет. припев, припев сразу. Не хмурься. Сейчас буду полтора куплика света, за ним мою. Давай, ладно, свет, Свет, озарил мою больную душу. Нет. Спасибо. Спасибо. Промол... Там что, миллион в кармане. Угу. И там тоже. Угу. Промолчать не смогла. И опять та же мгла. заселает глаза. Плакать, но не могу, не могу, слышишь? Спасибо. Ну и что? Ребят, чего вы теряетесь? Ну, наглее, давайте. Мы же в интересах из вашего края взять ребят, которые яркие. Что же вы все паникуете-то? Ой! Это уже уже нравится, давайте. Снег сможет меня согреть. Ты помоги ему Душу мою воспеть, здесь некому будет сном. Белым к тебе приду, да и нот нет. в мысли твои войду. Там для себя приют найду, на твоей луне Спасибо. я всегда... А есть песня с нотами длинными, понятными, чтобы вы не читали песню, а пели? какая-то песня, Ой, да было дело, выбегала Галя на широкий двор. Кое-как надела в джинсы сумку космы на пробор. Плакала Луне о своей беде. А Луне-то что? Она-то вон где, вон где, вон где, вон где. Спасибо. Здрасте. Когда настанут холода и белая дорога ляжет, все молчат, никто не скажет, то с холодами не влада, то дело даже не в годах, не а что в это за песня? Никита Юта. Когда настанут холода. Ага, спасибо. А то я что-то причитания одни ваши слышу, и больше ничего, музыки вообще ничего не слышу. Спасибо. Іку перероста дзвінки ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. говорите, на звездочку становитесь. Доброго дня. Можно начинать? Это можно. В моей судьбе есть только ты. Одна любовь и боль моя. С тобой упа встречались мы. Родная женщина моя, то ли на радость, что ли на беду? Что ты так тихо. В... Вот прям тихо. У нас же шоу, понимаете, где много людей. Ч через телевизор вас смотрят миллионы. Так будет теперь все уснул. А может у него будет выходить драматическая вечера, любовь была, ложится. и он, вот, понимаешь, ушел в себя и долго не возвращается. Отпустите музыку. Что же вы в себе держите, если она есть? Давайте припев посмотрим этой песни. Да припев Дошли, послушаем припев. Но с подачей звука, понимаете? Сила звука. Короче, выясняешь. знаешь. Правильно, туда тоже, давай. Все для тебя. Для кого там? Там кто у вас? Вы как мотылек на свет смотрите. Мы же здесь сидим. Вы же на зрителя должны смотреть. Вот телевизор, вот телевизор. И мы вот так вот. А я на вас. А ты на нас, а не на лампы. Начинай. Все для тебя, рассветы и туманы для тебя, моря и океаны для тебя, цветочные поляны для тебя. Спасибо. Ой, Алексей, Алешенька, сынок, спасибо. И будут ангелы летать над вашим домом. Луна рассыплет жемчуга И за порогом Спокойно будет и тихо Страх и паника, непонимание, для чего вы сюда пришли Вы предлагаете нам себя, чтобы мы вас взяли А вы боитесь Это самая большая проблема И если будут еще кастинги впереди у вас на другие программы Учтите, пожалуйста, почему Есть голоса, есть слух, все есть Нет смелости и все, голоса страдают, интонация страдает, все страдает из-за этого. Спасибо вам большое. И куда спешат такси. кусочек. Вы поете кусочек песни. Когда он вам говорят, люди, спасибо, нет, спасибо. Нет, вы нет, становитесь на